Ну, та інформація, яку ми отримуємо зараз, нікого не залишає байдужою. Неважливо в якому регіоні живуть люди. Всі однаково стурбовані цими подіями. Так, і не дарма. Ми викликали психолога. Друга сніданку Вадима Колесникова. Пане Вадиме, вітаємо вас. в Студії да, От скажіть, як опанувати себе в цій ситуації, яку переживаємо ми. Ну, ситуація дійсно не проста, але інтелектуальний контроль має присутствувати. Що такое опанувати? А владіять? Хто владіє? Владеет тот, кто пользуется. Если мы хотим овладеть собой, мы должны в первую очередь задуматься, а как мы собираемся себя использовать. И в те моменты, когда нам трудно, когда нас разрывает гнев, либо э, верх над интеллектом берут эмоции, мы должны вспоминать, я создан для большего. Для того, чтобы человек овладел собой, он должен вспомнить свою цель. Если в моменты... Ну, колоссального напряжения вы сумеете вспомнить, там, на самом деле я большой художник, на самом деле я еще не построил своего дома, я еще не вырастил свое дерево. Вспомните про свою цель, в этом случае у вас есть возможность овладеть собой. Угу. А что делать в такой ситуации, когда в родине сперечаются, потому что имеют разные взгляды на, на эту ситуацию, которая сейчас бывает в Украине? А, ну, есть определенные, я бы сказал, весы. На одной чаше весов взгляды. Угу. Взгляд желание а на другой чаше весов то что нас всех объединяет нас объединяет то что мы живем в одних границах мы граждане одного государства нас объединяют, пускай и не сформулированные но некие идеи ну, например что в хате все было вот мне нравится такая национальная идея. В семью объединяет то, что там мама, папа, муж, жена. Вот эти вот весы. Что важнее? То, что нас объединяет или то, что нас разъединяет? Так, а да, же бывают такие семьи, которые действительно распадаются в наследок непоразумения в таких политических справах. Ну, если как бы, семья не выдержала такого испытания, что же? Новые семьи родятся. Невелике запитання. Я хочу передати від жіночого колективу сніданку за ним посадин, пане Вадиме, Скажіть, ну а що робити жінкам на плечі, яких великий вантаж все таки є? Тому що спочатку і робота, і родина, і сім'я, і діти, коли чоловіки на барикадах, скажімо так, як їм діяти? Ах, Руслан, іменно на хрупкі жінські плечі все це, як правило і лежиться. Но якраз наші жінки в ці моменти проявляють своє лучше качество. Жінці нужно всего лише залишатися бути бути... мягкой, нежной, понимающей, привлекательной, возможно, именно такие женщины удержат своих мужчин. А и им, им силы, браты, как и... же ж да. силы взяты так. так. Видите ли, Руслан, женщины как раз для этого и созданы всевышним, чтобы в эти моменты у них были силы. Женщина должна всмотреться как бы в глубь себя, ну или в зеркало посмотреть. І сказати, да, пускай ета нуді послідня, прідпослідє спитання сілу міняю, що Ну, незважаючи на те, що ми переживаємо власне цей інформаційний потік і так далі. Як не загубитися в цьому і зайвим разом не панікувати? Власне, що ви рекомендуєте, щоб переключитися? Можливо, подивитися випуск новини. Після цього щоб переключитися, подивитися, я не знаю, якусь стрічку, якийсь документальний фільм про природу, про тварини так далі. Я не знаю, комедію навіть вибачте, комедію Да, Є така техніка переключення. но я все таки скорее рекомендовал бы в такие моменты думать о главном. У каждого человека есть цель или есть много желаний. И вообще считается, что зрелый человек знает свои желания. Те, кто не знает своих желаний, как раз и совершают поспешное действие. Вспомните, для чего вы родились, что вы еще не успели сделать, что действительно было бы важно для вас, за что, за какие ваши поступки гордились бы ваши родители. А і якщо, наприклад, у знайомого чи не знаю друга чоловіка, жінки агресивна поведінка у своїх поглядах на ту чи іншу ситуацію, чи варто взагалі протистояти цьому, чи можна це якось вирішити, чи треба поступитися з того мосла, Ну, бачите, закони масової психології такові. занижається регістр. Тобто, бачите, об'являють об осторожності, а починається паніка. Да во времена масових абостреній, скажем так, чтобы не говорити про психоз. во времена массовых обострений нет смысла разговаривать и полемизировать с теми, чьи взгляды не совпадают с вашими, не нужно. На самом деле ищите неразличия, ищите сходства. Всегда есть о чем поговорить, что объединяет людей, а не что их разъединяет. Это важно. Поиск отличий называется анализ, поиск сходств называется синтез. Сейчас время синтезировать. Поверьте, что у каждого из нас есть о чем поговорить с самым непримиримым оппонентом по поводу того, что нас объединяет. Будем искать сходство. Добре, но ну, это вы даете пораду, так, как дети в домашних умовах. А чи варто людям, которые не очень вытримывают информационный потек, не дуже нервові, и так далее, звертатися до лікарів, психологів, нейропатологам, до кого? Есть такое понятие «виктимное поведение». віктимне поведение Віктимне поведение это поведение жертвы. В первую очередь, если вы ощущаете, что вы… Не выдерживайте информационного потока, и как бы, как бы события окажутся вам слишком большими, большими, чем вы, ужасными. Вам лучше вообще избегать массовых скоплений людей, во-первых, потому что, еще раз, есть определенное правило закономерности поведения толпы. Если вам кажется, что вы слабее, вообще туда не идите. Найдите себе одного-двух-трех людей-единомышленников. Если это окажется психолог, здорово. Если это будет жена, не хуже. Если это будет сосед, тоже нормально. Главное, чтобы было о чем с этим человеком поговорить. Ну, а мы можем додавить эти с 1 по 1. мы информуем и по части заспокоим. наших глядачей. И в гостях у нас был провидный психолог Вадим Колесников. пане Вадима. Дякуємо вам. вам. Ну а наш эфир триває.